Добрый вечер, Евровидение Лайв, добрый вечер, Европа, и, конечно же, доброе утро, Австралия. Мы безумно рады видеть вас здесь снова. Наконец-то этот день настал, финал идеального Евровидения 2024. Также огромное спасибо прекрасной певице Лорен, победительнице Евровидения прошлого года, которая выступила на нашем блоге. Ее выступление было незабываемо. Также вы наблюдали за флаг-парадом, где могли увидеть всех финалистов. Мы надеемся, что вам понравилось. Сегодняшний вечер будет поистине незабываемым. Нас ждут выступления 26 стран-финалисток. У нас будет множество приглашенных гостей. Представление песни супервайзера Аяза под названием Mental Breakdance. Зара Ларсон с песней Symphony. Прошлогодняя победительница идеального Евровидения Тея с ее новой песней Behind the Things и так далее. Однако самое интересное, именно сегодня мы узнаем идеального победителя Евровидения 2024. Мы предлагаем вам потихоньку переходить к самим выступлениям. Номера были подготовлены главами делегации, был проделан огроменный труд. Но об этом, разумеется, поговорим чуть позже. А теперь приглашаем всех 26 финалистов на сцену. Они исполнят свои концертные выступления. Let the grand final of Ideal Eurovision 2024 begin. We'll be right back.
désolé. Lila Ramonde. Lila Ramonde. Lila Ramonde. Participating at DORA 2024. It's the Croatian national selection for Eurovision. So my song is called How Do You Love Me, and you can check it out on YouTube and on any other platform like Spotify or on my Instagram account. And yeah, I will let you know how the song sounds. So it goes, how do you love me? Why don't I just see it to hold? The whole love you've given me, I'm tired to run from it. Why can't I just see it to hold? The whole love you've given me, your love. So I hope you like the sample of the song that I just sang for you, and I hope you can support me all on my Instagram account by following me under Erna Music, or of course if you would vote for me if you have a Croatian number. So my song is going to be number 5 on the 22nd of February. It's our half finals in Croatia. So wish me luck, guys. Support me. I will be really happy to hear some comments from you. I hope you like the song. And yeah, see you soon, guys. Enjoy. Bye.
still playing the game. Hello Eurovision Live Blog fans, my name is Marco, or as some of you may know me, Baby Lasagna. I will be competing in the Dora 2024, and before I go to sleep, I just wanted to take a moment to say thank you for your support, for your kind words, and I hope I see you within, I don't know, 3 or 4 days, it doesn't matter, I'm performing on Friday. So yeah, see you on Friday, and have a good night, guys. Cheers. Meow. I'm not afraid to die.
Hey Eurovision Live, I'm Nathan. I've participated twice in the multi-Eurovision Song Contest. Last year for the first time with my song Creeping Walls, and this year for the second time with my song Ghost. And I'm sending big hugs to all of you, and I wish the very best of luck to all the participants of Ideal Eurovision 2024. May the best one win! So yeah, this is a small snippet of my song Ghost, and I hope you enjoy it. 'Cause I'm in a dark place where nobody knows me. Would somebody care about where I'm even going? Just need someone to hold me when I feel like I'm lonely. Someone to notice me, I'm slowly becoming a ghost. Why I'm such a ghost? Oh, I'm such a ghost. Good luck, guys. Мама Тереса, Дива Мария, Олдо, Дива Спокойная, за Юмор Пинес. Мама Тереса, Дива Мария, Олдо, Дива Спокойная.
Hello, live vlog! Greetings from Natalia Barbu. This year I represent Moldova at Eurovision Song Contest. All I want to say, I wish you all the best and good luck at Eurovision Contest. Kisses and hugs. See you in Malmo. Ecstasy, everything is meant to be. We shall pass, but love will never die. Hours and hours and powers. Life is no game, but it's ours. Why the time goes wild. Princess. Princess.
Oh,
Hi there, everyone. This is Hera Björk representing Iceland at the Eurovision Song Contest in Malmö this year. Hello to all of you Eurovision Live bloggers, and good luck to all of the participants of the Ideal Eurovision 2024. I feel it coming. Ooh-hoo-ah. Question all my demons.
wasn't spoken ever since the year. I just had a gig. I have a small glass of wine, so forgive me, but also let's swim.
Ali and I'm the representative. One more time. In the mix. Okay. What do you want? Okay. Hello Eurovision Live Blog, I'm Kali and I'm the representative of Luxembourg for this year's Eurovision 2024. I can't wait to meet you all in Malmö. Thanks for listening.
end of love, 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 live in the memory. Hello Eurovision Live Blog, I'm Nader Rustamli. I was participating at Eurovision 2022 and I want to wish you good luck. Good luck to all the best participants of Ideal Eurovision 2024, and I want you to know that I felt all these emotions you feel. I mean it. I can feel you. And good luck. Let the best one win. It's Matt Black from Sunny Malta. I've been a participant of MESC for quite a number of times now, and I would just like to wish a huge good luck to all the participants of Ideal Eurovision. Best of luck!
jaren hier aan. Ik hoor Stromae met papa Ute. Zal niet stoppen tot ze zeggen ja, ja, dat doet hij goed, hé. Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. Europa, pa, Europa, pa. Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. Europa, pa. Все выступления позади. 26 финалистов показали свои невероятные номера и выступления. Это было действительно красиво. И сразу чувствуется, что каждый член делегации вложил кусочек своей фантазии и идей в свои номера. Какой номер вам понравился больше всего? За кого вы голосовали? И как вы думаете, какая из этих стран сможет стать идеальным победителем нашего конкурса уже в этот раз? До момента, когда мы узнаем, это осталось совсем чуть-чуть. Но сейчас, я думаю, стоит немножко передохнуть. Вы увидели видеообращение 11 гостей из евросезонов разных лет. Сейчас же последний, 12-й гость. Администратор паблика Евровидения Live и супервайзер конкурса «Идеальное Евровидение» Аяз представляет свою новую песню «Mental Breakdance» прямо сейчас. Обсуждаем в чате и поехали. For my envy, sacrifice the dandy for my safety. I have lost my sense of sanity. Oh, I don't find any sense in this mental break. Yeah.
приглашаем на сцену звезду шведской поп-музыки Зару Ларсен с ее песней «Symphony», которую она исполнит вживую. Я уверен, что вам это очень понравится, и мы поехали!
сейчас же давайте посмотрим максимально короткий рекап всех выступлений, чтобы вспомнить каждый из них. Предлагаем вам очень быстро оценивать их в чате от 1 до 10 и предсказывать их места. Поехали! Сейчас же последний интервал ап. Прошлогодняя победительница идеального Евровидения Тея с ее новой песней Behind the Things. Будет безумно красивое выступление. Поехали! See my bad days, bad vibes, bad sides. You don't hear my bad songs, bedroom mental breakdowns. There is mold in my freezer, ingrown hairs on my tweezers. I find insecurities, don't know half the shit that worries me. Like, got a negative balance, I miss both of my parents. Wash my clothes, don't eat my greens. I break my bones on trampolines. I pick my nose behind the scenes. Scenes, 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 scenes. Yeah, I shouldn't eat the cheese, but I can't live life like the free. Don't give a fuck behind the scenes. Scenes, scenes, scenes. Don't wash my clothes, don't eat my greens. I break my bones on trampolines. I pick my nose behind the scenes. Scenes, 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 scenes. Yeah, I shouldn't eat the cheese, but I can't live life like the free. Don't give a fuck behind the scenes. Scenes, scenes, scenes.
don't see my bad days, bad vibes, bad sides. Anytime I'm going through depressed times, like I turn off the camera. Cause some things just don't look good through the lens. That's why I try my best to keep playing pretend. Yeah, I don't let them post without giving consent. My clothes, don't eat my greens. I break my bones on trampolines. I pick my nose behind the scenes. Yeah, I shouldn't eat the cheese, but I can't live life like the free. Don't give a fuck behind the scenes. Don't wash my clothes, don't eat my greens. I break my bones on trampolines. I pick my nose behind the scenes. Yeah, I shouldn't eat the cheese, but I can't live life like the free. Don't give a fuck behind the scenes. Спасибо всем артистам и гостям за их великолепные выступления. А теперь давайте свяжемся с главным супервайзером конкурса, Маран Остедел, чтобы узнать, готовы ли результаты жюри и можем ли мы переходить к ним. Маран Остедел, вы на связи? Добрый вечер от меня, от Майрана Остедела, всей Европе, всему Евровидению Лайв. Абсолютно всем. Шоу прошло великолепно. И да, Константин, все результаты подсчитаны. Жюри, все 37 глав делегаций готовы. Мы связались с глашатаями, то есть они уже готовы связаться с нами и представить свои баллы. Так что зрителей просим собраться, терпение и наблюдать, болеть за фаворитов. Просто минуточку такую вот перерыва сделаю. Перед тем, как мы перейдем объявлять баллы жюри, я объясню, многие до сих пор не понимают, столько лет меня зовут Майран Остердаль, целых 130 лет, наверное, меня зовут Майран Остердаль, и до сих пор люди не понимают, что значит Майран. Вот, то есть, это, наверное, будет легендарный ответ на вопрос, что значит Майран Остердаль. То есть, вот до сих пор люди этого не понимают каким-то образом. Но я сейчас объясню. Майран произошло от моего любимого напитка. Айран, он популярен у нас. Там, где живу я. Это далеко не Швеция. И вот этот айран. Да, я правильно показываю? Вот он. Айран мятный. И так уже быть, я покажу немножко вам нашу культуру, наши традиции, наши тренды. Там, где живу я. Это далеко не Швеция, опять же, повторяюсь. У нас есть Ролтон. Да, это никак не связано с той страной, где живу я. Вот. Он острый. Я вам покажу просто... Во-первых, да, Майран — это от Айрана. То есть это Айран и М вначале просто. А теперь покажу вам тренд, который делается только у нас. Это острый рот. Это не реклама, хотя кто знает. Начинаем его измельчать. До максимума. Он должен превратиться буквально в песок. Так это и бывает. Это, знаете, наверное, скорее всего, это как для итальянцев разламывать спагетти. То же самое сейчас для русских. Или людей, у которых вообще ролтон это что-то такое свое. Это то же самое, что сейчас размельчать этот ролтон. Еще и острый. Но сейчас вы увидите, что я сделаю с этим. Буквально пару минут. Кстати говоря, примерно то же самое, что произошло с этим ролтером, обычно происходит с теми, кто косячит в монтаже нашего шоу. Откуда этот звук Дэна пришел? Наверное, показалось. Сейчас он почти в виде песка. Мы берем ролтон и делаем то самое действие, которое делает каждый человек перед сном. Сейчас, когда все готово, мы открываем айран.
Немного пьем его. Он белый, кстати. Открываем ротом. Вытаскиваем отсюда острый соус. И льем это все дело в айран. Айран, ребят, кстати, это что-то по типу как прокисшее молоко. Оно вкусное. Вот. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оно... Так, надо аккуратнее делать это. Это вот, в частности, это как хот-доги место. То есть это так еда для студентов. То, что обычно все пьют у нас. Особенно школьники, студенты. Вот. Как сухарики эти местные, но они вкусные. Так. Значит, все готово. И теперь открываем острый соус. И льем это все в айран. Все готово. Теперь осталось закончить. И теперь попить. Вкусно. Советую. А теперь перейдем, наконец-таки, к баллам жюри. Связываемся с глашатаями. Костя, передаю слово вам. You're good to go. Как же я мог забыть? Поехали. Отлично. А теперь переходим к голосованию жюри. Будет очень интересно. Болеем за своих фаворитов в чате. Добрый вечер, Европа! Спасибо большое за хорошую организацию. Спасибо за Валерию Пашу на конкурсе. Спасибо за прекрасные выступления. А еще мы ждем дебют Трансанапы 12 баллов, а от Кипра получает Сквертоляндия. Ой, извините, мы перепутали. 12 баллов от Кипра получает Испания. С песней «Здесь, чтобы сгореть». Желаем этой богине этого мира победы. Добрый вечер, Европа! На связи Мэрилин, прямиком из Сталина. Большое спасибо Швеции за это великолепное шоу. Конечно же, огромное спасибо главам делегации и организаторам тоже. Я думаю, многие помнят меня по песне Unicorn Wives с отбора прошлого года. Хоть и Сицилии нет в финале на конкурсе этого года, мы ее очень любим и благодарим. Ну а наши баллы от жюри идут... Итак, 12 баллов от наших жюри идут Армении! Поздравляем! Доброго вечера, Европа и Австралия! Мне было очень приятно побывать в качестве гостя на этом прекрасном шоу. Желаю всем финалистам удачи и никогда не быть scared of heights. Итак, приступим к самому главному. 12 баллов от жюри Исландии достаются... Италии! Буана фортуна, Анна-Лиза! Всем привет! Это делегация Хорватии во главе с Франом Васильевичем. Поздравляем всех участников и глав делегации с успешным окончанием конкурса и желаем всем удачи, ведь голосование – это самый волнительный момент. Итак, переходим напрямую к результатам. Сейчас справа от меня вы видите результаты голосования Хорватии от 1 до 10 баллов. И теперь момент истины. 12 баллов, 12 points, 12 points мы отправляем Австрии. Поздравляем! Добрый вечер, идеальное Евровидение. На связи прошлогодняя представительница Ирландии на данном конкурсе Коннелли. Спасибо всем, кто голосовал за меня и мою страну в прошлом году. Итак, 12 баллов от Ирландии идут. 3. Люксембург. Всем фанатам Тали привет. Я буду объявлять баллы национального жюри Люксембурга. Я благодарна каждому человеку, который смотрит сейчас это шоу и слушает песню Люксембурга. Правда, жаль, что не мою, но в любом случае, вот мои баллы. Итак, 12 баллов. От Люксембурга достаются Италии!
Good evening, Europe. Good morning, Australia. Thanks to the ideal Eurovision Song Contest for such a great show. Unfortunately, I did not manage to qualify for the Eurovision 2022 final, but I am very grateful for the opportunity to announce Albania's points at the ideal Eurovision 2024. And so, 12 points from the icon of Albania. Go to Austria. Congratulations. Bye-bye, fools. Добрый вечер, Европа. Доброе утро, Австралия. Это я, всеми любимая. Спасибо организаторам идеального Евровидения за такое прекрасное шоу. Итак, 12 баллов от профессионального жюри Польши. От меня, Бланки, идут Израилю. Добрый вечер, Европа, и доброе утро, Австралия. На связи профессиональное жюри Германии на идеальном Евровидении 2024, и мы готовы огласить наши результаты. На идеальном Евровидении 2024 12 баллов от Германии получает... Драматическая пауза. Словения. Добрый вечер, Европа. Добрый вечер, идеальное Евровидение 2024. Хочется передать огромное спасибо организаторам конкурса идеального Евровидения за такое классное проведение конкурса в этом году. Хочется передать большой удачи всем странам, которые прошли финал в этом году, и пусть победит лучшая страна. Итак, и наконец-то 12 баллов от Швейцарии получает Австрия. Добрый вечер, с вами Ханна Уэдингхэм, я была ведущей Евровидения 2023. Это было замечательное время, но сегодня я представляю баллы от своей страны, Великобритании, и 12 баллов от Великобритании получает Австрия. Калисфера! Эл Хариста Фали за это прекрасное удивительное шоу. Я очень рад, что я являюсь частью этого вечера. И прежде чем озвучить наши 12 баллов, я бы хотел сказать, что каждый участник достоин победы. Но, к сожалению, победитель может быть только один. И наши 12 баллов от греческого жюри идут прекрасной, талантливой, молодой исполнительнице, танцовщице Силии Капсис из Кипра. Поздравляем! Добрый вечер, дорогие друзья. The Netherlands is calling here. Меня зовут Дункан Лоренс, и для меня огромная честь быть здесь как победителю Евровидения 2019 и озвучивать баллы своей же страны. So, who is gonna be on top right now? Finally, 12 баллов от Нидерландов получает прекрасная Рейвен из Словении. Привет всем из Тель-Авива! Мы рады быть и участвовать здесь в трудные времена, когда Европа объединяет всех нас музыкой. И мы можем отвлечься от жизненных проблем. Шоу было великолепное, за что мы не можем не благодарить организаторов и команду УЕБУ. Баллы наших экспертов вы видите на экране, ну а 12 баллов отправляются в Польшу! Доброго вечера, дорогие зрители идеального Евровидения. Всем привет из Кишинева. На связи Наталья Гордиенко. Я объявлю баллы Молдовы в этом году на идеальном Евровидении 2024 года. Вы все меня знаете. Мне даже не нужно было представляться, но я это просто сделала потому, что это было написано в сценарии. Вот. Наши баллы вы уже видите на экране. Да, слева от меня, вы все видите. И 12 баллов от нашей Молдовочки мы отправляем Швейцарии! Поздравляем!
Good evening, Europe, good evening, Sweden, good evening, Australia! Дякую за шоу. I am Alina Pash, and I'll reveal the Ukrainian points this year. It's a big honor for me to be here, since I am the winner of Ideal Eurovision 2022. Now, let's move on our 12 points. And 12 points from Ukraine go to Italy! Good evening, Europe! Good evening, Australia! Всем добрый вечер, на связи Литва. Меня зовут Гебраси. Мне кажется, многие меня узнали. Спасибо всем огромное. Это было чудесное шоу. И мы поздравляем всех участников с отличным выступлением. Особенно тех, кто с первого раза победил на своем отборе. Везет же вам, ребята. Я вот 7 раз брал участие в литовском отборе, так и не поехал. Но все же. Перейдем к баллам. Итак, 12 баллов от профессионального жюри Литвы идут... Швейцарии! Поздравляем! Значит так, здравствуйте, зрители идеального Евровидения! С вами я, Лоредана Верте, и я буду объявлять баллы от Италии. Но для начала я хотела бы вам напомнить, кто я. Я женщина, которая проложила путь всем этим маленьким музыкантишкам на Сан-Ремо, которые вы даже от Сан-Марино не выбрали. Если можно было бы материться в прямом эфире, я бы это сделала прямо сейчас. Но, увы, время объявлять 12 баллов от Италии. 12 баллов от Италии получает Словения! Поздравляю! Добрый вечер. Это Австралия. Вот я. Знаете, у меня... Ладно. Мне пофиг. Ну, 12 мои... Ну, Польша. Все! Здравствуйте, ущербная Сан-Марино, Коллинг, ЕСИ, Тейкона, Сан-Ремо, Росвилейн. Готовы объявить 12 баллов Блядского Сан-Марино. Но перед этим хочу поблагодарить за классное шоу. Ну что ж, 12 баллов заветных отправляются иконе, королеве, легенде этого евросезона Валерии Паши из Молдовы. Поздравляю, всем пока. Всем большие приветы из соседнего города Копенгагена. Возможно, вы не знали, но Мальмё и Копенгаген находятся настолько близко, что туда можно добраться по мосту за несколько минут. Все, урок географии закончен. Перейдем к Евровидению. Интересно, кому мы собираемся отдать наши 12 баллов? Итак, счастливчик, который получит наши 12 баллов, это... Италия! Поздравляю! Еврофанам и зрителям идеального Евровидения. Огромное спасибо от нас, от Любляны, от Словении в Мальмо. Мы очень любим Веронику, очень любим Рейвен. Спасибо большое за такое прекрасное выступление. И спасибо Мальмо и организаторам за возможности, которые предоставили вы нам. Я лично скучаю по Евровидению и надеюсь, что мы когда-нибудь еще увидимся с вами там. И там, помимо меня, будет еще и Кария. Это, в этом очень у меня большая надежда на это есть. Вот. Наши 12 баллов от Словении мы хотим с большой гордостью приручить Мальте! Доброго вечера, дорогие зрители сегодняшнего шоу. На связи делегация Финляндии. Хочу поблагодарить вас за такой сногсшибательный перформанс и слаженную организацию. Пусть удача будет именно на вашей стороне. Ну а 12 баллов от Финляндии идут... Испании! София Кол, поздравляю! Всем доброго вечера.
На связи Норвегия, прямиком из Осло. К сожалению, к огромному сожалению, я не со своим папе, не со своим роботом. Он на работе сегодня, поэтому я одна. Но это не повод отчаиваться, ведь я здесь, на таком большом крупном шоу, и спасибо всем, кто его организовал, и спасибо огромное Мальму. Вот. 12 баллов от Норвегии мы отдаем Швейцарии! Спасибо! Привет, мои дорогие! Что за прекрасное, милое шоу? Организаторы молодцы! Мы уже знаем баллы жюри. Открываю конверт. 12 баллов от грузинского национального жюри получает очень милая Марина Сати из Греции. Поздравляем! Та-та-та! Добрый вечер, Европа! Добрый вечер, Мальмо! И доброе утро, Австралия! На связи Рига, на связи Латвия. И мы с гордостью хотим представить вам наши баллы. На экране вы видите баллы от 1 до 10. И 12 баллов от членов жюри Латвии мы отправляем Мальте! Всем спасибо! Всем привет, мои дорогие! С вами, как всегда, ваша Айсел. Спасибо большое организаторам, что пригласили меня побыть глашатаем, потому что я сейчас на вечеринке, как вы слышите по звукам. Ну, не буду тянуть. 12 баллов от Азербайджана отправляются в Бельгии. Добрый вечер, Европа. На связи Пабло Витар. И мы готовы звучить баллы. Шоу было сильным, поэтому победит сильнейший. Ну а наши 12 баллов пойдут самой мощной заявки сегодняшнего вечера, по мнению португальского жюри. И этой стороной становится Италия. Поздравляем! Всем привет, мои дорогие зоры. На связи богиня разнос и уничтожение сцены в Мальме. Хочу передать привет Туан, которая обогнала такую икону, как я в вопросе, а также всем голосовавшим за меня. 12 баллов от Зоры отправляются. Зори из Италии, поздравляем! Зора. Викустромина Пурвентро, Зора. Добрый вечер, идеальное Евровидение. Я представляю делегации Чехии. Мне очень нравится данное шоу. Баллы Чехии вы можете видеть на экране. И мои 12 баллов от Чехии я хочу отдать замечательной, неповторимой Теи Доре из Сербии. Люблю, целую, пока. Добрый вечер, Европа! Белград на связи. Передаем привет из родины Констракты, Hurricane, Люк Блэков и Теодор. Спасибо всем, кто причастен к организации этого незабываемого шоу. Все прошло просто замечательно. Итак, перейдем к самому интересному. Сербские жюри пришли к единому решению, что 12 баллов отправляется Австрии! Доброе утро, Австралия! Добрый вечер, Европа! И это жюри Франции на идеальном Евровидении 2024. Мы готовы огласить наши баллы. И заранее извиняемся за то, что это поехал данный певец. Выбирали его не мы. И это, честно говоря, позор. И 13 баллов от Франции идут к Испании. София Кол. Shook my life like an earthquake, I'm waiting. Добрый вечер, дорогие зрители. Я, Ивета Мукучан, здесь, чтобы огласить баллы Армении. Всем спасибо за это шоу. Это было просто чудесно. Все организаторы большие молодцы. Посылаю вам свою Love Wave. На экране, я думаю, вы уже можете увидеть баллы Армении. Но мне кажется, что чего-то не хватает. Точно, 12 баллов.
И я сейчас скажу, кто получил 12 баллов от Армении. 12 баллов от Армении, от Хаястана, получает Греция! Марина Сати, пожалуйста, победи, умоляю тебя, займи первое место. Всем спасибо за шоу и за возможность огласить баллы. Всех люблю, всем пока. Короче, всем привет! Да, я Ширин! Ура! Вы узнали 100%! Я уже знаю, что там в чате все радуются! Да! Да! Значит, от Бельгии баллы сейчас будут. Во-первых, спасибо всем организаторам. Шоу было просто великолепное! Ой, да. Да, 12 баллов от меня, от нас, от бельгийского жюри отправляются Австрии! Добрый вечер, Европа! Доброе утро, Австралия! Шоу было таким красочным и незабываемым. Прямо как хамелеон. Нам всем очень понравилось. Вперед, Сара Ваничи! Ну что ж, перейдем к нашим 12 баллам. Итак, мы отправляем их в Италию. Здравствуйте, спасибо вам за этот прекрасный вечер. Спасибо всем делегациям за то, что приехали к нам в Мальму. Мы надеемся, что вам у нас очень понравилось. Мы поддерживаем Марию Сур, как нашу представительницу. Лично нам здесь все понравилось, так что большое спасибо СВТ, шведскому вещателю. Нам понравилось все, особенно еда и напитки. Да, а наши 12 баллов от профессионального жюри Швеции идут Австрии. Спасибо большое всем. Hello, Europe! С вами Тея. И да, это я, та самая, которая победила в прошлом году на идеальном Евровидении. Но не суть. Для меня есть огромная честь говорить с вами прямо сейчас. Сегодня у меня очень ответственная миссия. Огласить 12 баллов от Австрии. Я еще не отошла от прошлого года, если честно. Сейчас я не меньше волнуюсь. Да и вы тоже. А зря. Например, Армения может расслабиться. Потому что 12 баллов достаются именно ей. Дамы и господа, я снова с вами. Итак, голосование уже и прошло, и мы поздравляем Грецию, Люксембург, Швейцарию, Италию и Австрию с попаданием в пятерку лучших. Однако, стоит заметить, что это еще не окончательные результаты. И нам нужно будет буквально пережить зрительские голоса, ведь именно они могут изменить ситуацию с ног до головы. Мы надеемся, что вы готовы лицезреть это. Однако перед этим мы свяжемся с Марианом Остедалем и узнаем, все ли готово к объявлению баллов зрителей? Я снова здесь. Все? Голосование жюри закончено. У нас пока что лидер Австрии. Мы поздравляем австрийскую делегацию. Неужели во второй раз победят? Ну, это мы посмотрим. Это все объявит Костя. Ну, а мне передают, что... Да, все баллы есть, телеголосование посчитано, ошибок нет, и все готово, у нас есть победители, мне его только что назвали в ухо, без микрофона. You're good to go, Константин, продолжайте шоу, и давайте узнаем, кто же победитель Евровидения, идеального Евровидения 2024. Спасибо большое, Мариан Остедаль, а мы переходим к оглашению результатов.
Итак, точно по такому же принципу, как и на Евровидении, объявлять баллы мы будем с последнего места по жюри, в данном случае это Франция, и последним мы объявим баллы Австрии. Сможет ли страна победить во второй раз подряд? Обсуждайте в чате все результаты, а мы переходим к объявлению баллов. Уф, действительно волнительный момент. Итак, последнее место по жюри у нас Франция. И дополнительно Франция получает от зрителей. ...38 баллов. Что ж, очень даже хороший старт. А мы движемся дальше, и следующая для получения баллов у нас Хорватия. Сколько же Лазанья получит баллов в итоге? И от зрителей Хорватия получает... ...целых 103 балла! Что ж... И 137 баллов суммарно получается у представителя Хорватии. Что ж, это очень хороший результат, Хорватия. Мы поздравляем тебя. Следующий у нас... Германия. И Германия получает от зрителей. 30 баллов. Что ж, очень даже хорошо. Движемся дальше. И следующий у нас Оли. Из Великобритании. Сколько же Великобритания получит от зрителей? 74 балла! Что ж, это очень хороший результат. Мы движемся дальше, и следующая заявка не менее энергичная — Литва. Сколько же Литва получит от зрителей? И получится ли ей попасть в топ-10? Узнаем с вами прямо сейчас. Итак, Литва получает суммарно от зрителей. Я думаю, Литве стоит приготовиться, так как Литва получает от зрителей 110 баллов! Обалдеть! Сейчас Литва находится на очень хорошей позиции, и на данный момент это наилучший результат. Однако мы движемся дальше, и следующая для получения баллов — Кейна из Норвегии. Что ж, сколько же зрители отдали Норвегии? Норвегия получает от зрителей... 85 баллов! Обалдеть! И Кейна тоже на очень хорошей позиции. Мы движемся дальше, и следующая у нас страна — это Кипр. Молодая певица Силия, которой всего 17 лет. Мы буквально с ней ровесники. Сколько же энергичная и, довольно-таки, так скажем, горячая девушка получит от зрителей? Кипр получает 63 балла. Что ж, это очень хорошо. Мы движемся дальше, и следующая страна на подходе — Португалия. Португалии телезрители решили отдать. Португалия, надеюсь, ты готова к этому. Всего 39 баллов. Суммарно у Португалии 99 баллов. Это... тоже очень хорошо. Движемся дальше. И следующая страна — Нидерланды. Сколько же получит парень из Нидерландов от зрителей с его песней «Европапа»? И случится ли действительно «Европапа» после оглашений зрительских симпатий? Итак, Нидерланды получают от зрителей. Сожмите кулачки, мои дорогие. 98 баллов от зрителей! Что ж, это прекрасный результат. Следующая на очереди Молдова. Сколько же девушка из Молдовы получит от зрителей? 44 балла. Что ж, очень хороший результат. Мы движемся дальше, и следующая страна — Армения.
Зажигательная армянская песня. Сколько же они получили баллов, и может быть действительно они будут очень высоко? Узнаем прямо сейчас. И Армения получает от зрителей 76 баллов. И в итоге они получают 145 баллов. Что ж, прекрасный результат. Что ж, мы движемся дальше. И следующая страна для объявления голосов — Украина. Сколько же Украина получит от телезрителей? И получится ли у нее вырваться в тройку лучших? Итак, Украина получает от телезрителей 81 балл. Что ж, прекрасный результат. Поздравляем, представитель Украины. А мы движемся дальше. Следующая страна у нас на очереди — Грузия. Телезрители вручили Нуце. Итак, уверен, что глава делегации Грузии уже держит кулачки. А вы пишите в комментариях, сколько же Грузия получит от телезрителей. Итак, Грузия получает 107 баллов! Это прекрасный результат, и Грузия вырывается на первое место в нашей турнирной таблице. Однако не забываем, что все еще может измениться. Движемся дальше, и Бельгия сейчас на очереди. Сколько же представитель Бельгии Мусти получает от телезрителей? И Бельгия получает ровно 90 баллов. Что ж, это очень хороший результат. Суммарно Мусти получает 168 баллов. Мы движемся дальше. И следующий у нас на очереди — Израиль. Сколько же Израиль получает от телезрителей? Пишем свои варианты в чате. А мы готовы объявить уже меньше, чем через минуту. Израиль получает от телезрителей 113 баллов! Что ж, у нас есть новый лидер. Прямо сейчас — Израиль. Поздравляем, Израиль, а мы движемся дальше. Итак, Швеция. Мария Сюр прекрасно выступила. Однако, как же ее оценили телезрители? И Мария получает от телезрителей... Вы готовы? Получает Швеция от телезрителей 102 балла! Однако этого недостаточно, чтобы обогнать это. Итак, дамы и господа, момент топа 10 настал. Итак, мы движемся к 10 позиции, и это Испания. Сколько же Испания получает от телезрителей? Испания, надеюсь, ты готова, так как ты получаешь от телезрителей всего 45 баллов. Жаль. Очень жаль. Однако мы движемся дальше, и следующая у нас на очереди — Сара из жаркого Мальты. Жаркой Мальты, да. Я уже на нервиках. Ведь кто же победитель? У нас очень много кандидатов. Итак, Сара привезла с собой огромную коробку в качестве декорации на сцене. Однако поможет ли ей это? Итак, зрители решили отдать Мальте. Пишите свои варианты в чате. А мы готовы объявить. Мальта получает от телезрителей 75 баллов. Что ж, это очень хорошо. Однако этого недостаточно, чтобы вырваться в лидеры. Израиль до сих пор не отдает никому свою позицию. Движемся дальше. И следующая у нас на очереди — всеми известная сербская певица Теодора. Сколько же получит представительница Сербии от телезрителей? И получится ли ей обогнать Израиль? Теодора получает от телезрителей... Мы готовы. 101 балл! Поздравляем! Однако этого тоже недостаточно, чтобы обогнать Израиль. Суммарно 192 балла получила
Теодора. Прекрасный результат. Движемся дальше, и следующий у нас на очереди Словения, которая отправила прекрасную певицу Рейвен. Однако сколько же Рейвен получит от телезрителей? Глава делегации Словении держит кулачки, а вы пишите в чате. Сколько же Словения получит от телезрителей? И удастся ли ей обогнать Израиль? Словения получает от телезрителей 95 баллов! Что ж, прекрасный результат. Однако этого также недостаточно, чтобы обогнать Израиль. Мы движемся дальше. На очереди Польша. Итак, Юстина. Полюбили ли ее зрители? Ведь она открывала сегодняшнее шоу для нас. Уверен, что глава делегации Польша уже сидит на нервиках. Итак, Польша, ты готова это услышать? Так как зрители отдали тебе. «83 балла! Увы, этого также недостаточно, чтобы обогнать Израиль. Израиль все еще стоит крепко в лидерах. Однако у Польши также прекрасный результат. Итак, мы движемся к последней пятерке стран. Победителем станет один из них. Греция, Люксембург, Швейцария, Италия, Австрия, либо же Израиль. Как вы думаете, кто сможет одержать победу идеального Евровидения этого года? На очереди Греция. Итак, Греция получает от телезрителей. Марина, are you ready? Потому как ты получаешь от телезрителей. «96 баллов! И этого достаточно, чтобы обогнать Израиль! У нас новый лидер – Греция. Однако, также не забываем, что все еще может измениться. Мы движемся дальше, и следующее у нас Люксембург на очереди. Крик не поехала на Евровидение, но оказалась в числе кандидатов на победу в идеальном Евровидении этого года. Это действительно сильно. И Люксембург получает от телезрителей 80 баллов. Что ж, прекрасный результат, однако этого недостаточно для первого места. Внимание, 4 кандидата на победу. Греция, которая до сих пор находится сейчас в лидерах, Швейцария, Италия и Австрия. За кого вы болеете больше всего? Мы разрешаем спамить вам в чате. И переходим дальше. Итак, Швейцария. Сколько же Немо с песней The Code получает от телезрителей? И Немо получает от телезрителей 141 балл! И, сами понимаете, Швейцария вырывается на первое место. Однако, уже какой раз повторяюсь, это еще не конец. Все может перевернуться с ног до головы. Мы движемся дальше. Следующая у нас Италия. Анна-Лиза была выбрана в качестве заявки Италии на наш конкурс. Телезрители, то есть вы, решили вручить ей. Глава делегации явно в шоке от происходящего и готовы узнать результат. А вы пишите в чате, сколько же Италия получит от телезрителей, и может быть она сможет обогнать Швейцарию. Италия получает от телезрителей. Ровно 100 баллов! Этого недостаточно, чтобы обогнать Швейцарию. Однако суммарно 270 баллов. И это великолепно. Итак, дамы и господа, момент истины. У нас 2 кандидата на победу. Прямо сейчас. С левой стороны вы видите Швейцарию, и справа у нас Австрия. Пишем в чате, за кого вы болеете больше всего. Осталось объявить эти последние баллы. И у нас будет победитель. Кто же станет преемником Теи и Солены с прошлого года? Фух. Ситуация очень напряженная. Однако, мы готовы. И я уверен, что вы тоже готовы узнать победителя.
Австрии необходимо набрать как минимум 111 баллов, чтобы вырваться вперед и победить. Итак, дамы и господа, главы делегации Швейцарии и Австрии явно готовы. А вы пишите в чате, кто же победит на идеальном Евровидении этого года? Австрия или Швейцария? Повторюсь, Австрии нужно получить как минимум 111 баллов, чтобы победить. Итак, Австрия получает от телезрителей. Недостаточно, чтобы обогнать Швейцарию. Поздравляем Швейцарию. Немо с песней Deco становится победителем идеального Евровидения 2024. Наши поздравления. Это стоило того.